президенту України Петру Порошенка, премєр міністру України Арсенію Яценюку. Ми, українці, одесити, патріоти, представники громадських об'єднань Одеси, звертаємось з вимогою про проведення заходів по збереженню державної спадщини передівця України, Куялівська галима в Іванівському району Одеської області. На протязі десятиліть внаслідок техногенної катастрофи зруйновано русло річки Великий Куяльник. Та створені перешкоди поповнення водою природним шляхом Куяльницького лиману, що призвело для екологічного злочину міжнародного рівня. Тривалий час здійснюється незаконне видобування піску з кар'єрів в Іванівському, Біляївському, Кам'янтерновському районах Одеської області. Незаконно розпайовані землі сільгосгосподарського призначення, які входять в природоохоронну зону Куяльницького лиману та мають особливий охоронний державний статус. Ці протиправні дії призвели до того, що знищена природна екологічна система, яка наповнювала хуяльський лиман водою. Внаслідок чого екологія лиману порушена, безповоротно знищена багатих гектарів унікального основного ландшафту. Сьогодні ми бачимо наслідки цього варварського відношення до наших природних багатств. Лиман засихає та З ним неминуче загинуть відомі у всьому світі своїми лікувальними цілями грязі. Ми бачимо неспроможність усходити системи природокористування з природоохоронним законодавством України зі сторони керівництва Одеської обласної державної адміністрації та Одеської обласної ради, які продовжують реалізацію ганебних заходів по знищенню Кун'яльницького лиману, шляхом наповнення його брудною морською водою Одеської затоки, хімічний склад якої, на думку вчених, знищить лікувальні властивості лиману. Цей ганебний план порятунку Куяльницького лиману почав реалізовувати екс-голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвічук, Призначені Цінуковича. Зараз його реалізують вже ваші призначенці, які вже несуть усю відповідальність за цей злочин перед народом України. Для реалізації цього ганебного злочину злочинного проєкту використовують народні бюджетні кошти, які так потрібні сьогодні в Україні. У зв'язку з відкладеним ми звертаємося до вас з вимогами взяти під особистий контроль справу по впровадженню адміністративно-правових та законодавчих норм, що сприятимуть процесу збереження Куяльницького лиману та створення державного заповідника Куяльницький в Одеській області. Забавив Язяти, керівництво Одеської обласної державної адміністрації. Одеської обласної ради зупинити проєкт наповнення морською водою в лиман, дати доручення відповідним державним структурам, розробити програму збереження Куяльницького лиману відповідно до рішення Одеської обласної ради від 12 травня 2010 року про заходи щодо забереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману. прикладываем то решение областного совета, которое было достигнуто путем реализации общественного проекта, общественников, которые действительно стали на защиту Куялинского лимана. Но, к сожалению, руководитель постоянной профильной комиссии Одесского областного совета в 2010 году, ученый в кавычках, проректор Экологического университета Сергей Степаненко отвечавший за реализацию данного проекта, ровным счетом не сделал ничего. В 2012 году он дал научное обоснование преступнику, который сегодня пытается опять пролезть во власть Эдуарду Матвичуку. Научное обоснование, так называемого ученого Сергея Степаненко, которого еще раз подчеркиваю, возил, организовывал вместе со Скориком студентов на антимайдан в Киеве. Этот уже ученый предоставлял возможность Николаю Скорику проводить предвыборные собрания в университете в экологическом. Вот эти люди замешаны в том, что сегодня творится у нас на я Хочу сказать уже и нынешнего руководителя Одесской областной администрации, нынешнего руководителя областного совета, который при Януковиче служил, верой и правдой ему, это Алексей Гончаренко, который за веру и правду любому президенту получает посты. Сегодня он получил новый пост руководителя областного совета из рук президента Порошенко. Он также продолжает содействовать тому, что Гуянинский лиман уничтожает. Он также несет ответственность за то, что программа, принятая в 2010 году, программа по спасению Куянинского лимана, не реализовывается. Почему так происходит? Потому что многие общественники сегодня стали на их сторону и служат палице, служат Гончаренко. Они готовы служить любому, кто предоставит им возможность там мягко сидеть в теплых помещениях оставить любые какие-то льготы для ведения общественной работы. Куяринский лиман — это смерть, экологическая смерть для Куярин. Борис Борисович Капочкин, пожалуйста, Борис Борисович. Я уже, сегодня... Я уже сегодня говорил о том, что ресурсы Куялинского лимана — это наше национальное достояние. И если мы позволим им испортить, ну позволим испортить эти ресурсы, то мы передадим национальные интересы нашего государства. Мы должны понимать, что сейчас звучат цифры 5-7 миллиардов долларов стоит, ну, это заявится этого, этого, лимана. Я утверждаю, что они занижены в десятки раз. Потому что сейчас в первом нам грамоте связи Сахского лимана продаются Долларов. Но вот сейчас, мне кажется, что мы должны не допустить, самое главное, не навредить, не, не, не закупить эти ресурсы и начать пользоваться нам самим, не только нашим детям. И вряд ли те чиновники, которые сидят здесь в здании, заведут порядок у нас в области. Почему это происходит? Потому что кадровая политика. активисту и сказал, что они не имеют такой вот технической возможности обеспечить онлайн-трансляцию с администрацией президента и с кабинетом министров. Люди, которые распоряжаются миллиардными бюджетами, которые имеют... напрямую будут наблюдать нас, слушать, смотреть и президент, и премьер-министр, и депутаты. Все будут это слушать. А сейчас я хочу заявление зачитать то, которое готовил для президента Украины Петра Порошенко. Петр Алексеевич, я в основном критичен, потому что вижу ошибки, немотивированные решения по многим вопросам имеют собственную альтернативу. Но критика с моих уст людей, которых я представляю, всегда конструктивна. Я одессит, родился, вырос и живу в Одессе. Общественной деятельностью занимаюсь 30 лет. Основной целью деятельности первой моей, обще моей общественной организации было создание условий для развития гармонически развитых личностей. Именно поэтому я не могу врать и молчать, ибо иной раз молчание столь же как и ложь. Что происходит в Одессе без лжи? интернет-уродства сообщаю вам в Одессе происходит фатальное предательство государственных интересов Украины, идеалов Майдана, памяти небесной сотни, а значит, и вас лично как президента Украины, легитимно прошедшего к власти вследствие свержения диктаторского режима. А теперь факты. После Майдана, после гибели Небесной Сотни. На выборах президента Украины вы назначили руководителем своего предвыборного штаба по Одесской области Алексея Гончаренко. Человека, который принял все условия грязной политики в Украине и четко их выполнял. Он был активным противником оранжевой революции и ее оппонентом. Вера и правда служил Януковичу, а затем и режиму Януковича. Но не бескорыстно. Даже ценой предательства своего отца Алексея Костусева за что я получил свои первые грязные миллионы, за которые впоследствии не смог отчитаться об их происхождении и должность заместителя председателя Одесского областного совета. Это с его молчаливого согласия грабили коммунальные предприятия и бюджеты всех уровней, его соратники по партии регионов задерживали патриотов своего города и страны, в отношении которых федерация одновременно вовлечена в выборы вы сказали правильно и многие поверили вашему решению что это необходимо для очищения власти и развития демократии в украине но что мы видим что вашу политическую силу во многих регионах начинают возглавлять и представлять люди которых которых против которых мы воевали воюем и будем воевать знаете ли вы, что Алексей Гончаренко голосовал за так называемое обращение к Виктору Януковичу, в котором вас, нас, людей, вышедших на Майдан и ставших провозглашать все преступления власти, Алексей Гончаренко совместно с 86 депутатами 2 декабря 2013 года называл провокаторами и призывал Януковича наводить порядок жестким методом. Это обращение было эхом обращения Одесского городского совета 21 декабря 2012 года по аналогии которого одесситов называли фашистами решениями судов доказана противоправность содеян более того доказано и нам моральный ущерб но виновник алексей костусев сегодня в бегах за предательство одесситов государственных интересов он, как и его сын, до сегодняшнего дня не ответили. После известных событий на Майдане 2014 года Алексей Кончаренко первый открестился от партии регионов Януковича и всплыл в вашей команде. Однако за предательство он получил должность руководителя предвыборного штаба кандидата на должность президента Украины Петра Порошенко и впоследствии должность председателя Одесского областного совета. Это Кончаренко и Гурвиц. Вспомните, кто вас убеждал в этих кадровых решениях и найдите для себя ответ. Бронированную в Суворовском районе города Одессы на 136 округе. имени президента Украины Петра Порошенко, президента победившего Майдана. Подобную картину можно наблюдать в округах. Такая же ситуация и с кадрами в Одесской областной государственной администрации, где правят бывшие коррупционеры регионалы. А теперь ответьте на вопрос всем одесситам и всем украинцам. Это и есть воплощение жизни лозунга «Жить по-новому». спасибо, чем.